Влучно і боляче примари головного управління розвідки знищили два транспортні літаки та атакували радіолокаційні станції загарбників у тимчасово окупованому Криму. Водночас повітряні сили збили російський су 34 на запорізькому напрямку. А тим часом у Краснодарському краї Росії гучні вибухи, дрони атакували хімічний завод, а в порту Туапсе завдано удару по нафтоналивному пірсу. Підпишіться на канал Сейчас. Далі розповім усі подробиці. Головне управління розвідки Міністерства оборони України повідомило про черговий успіх спецпідрозділу Примари. Українські розвідники знищили два транспортні літаки ан 26 російських загарбників у тимчасово окупованому українському Криму. Також було уражено дві ворожі радіолокаційні станції станцію надводної обстановки та берегову МР 10 м 1 мис МИС-М-1. У повідомленні воєнної розвідки підкреслено, майстри спецпідрозділу продовжують ліквідацію ворожих дороговартісних цілей. Та на цьому не все. Успішними діями діляться у повітряних силах. Вони 25 вересня повідомили про збиття російського літака су 34 У повідомленні йдеться, близько 4-ї години ранку. На запорізькому напрямку збито російський літак, який здійснював терористичні атаки по місту Запоріжжя із застосуванням керованих авіабомб. Та удари відчули на собі не лише окупанти на фронті. У тилу російських загарбників теж було гучно. Вночі проти 25 вересня безпілотники атакували Білоріченський район Краснодарського краю Росії. Ворожі пабліки скаржились на щонайменше шість вибухів. Водночас, як пише один із російських каналів, тамтешні жителі зазначали, що дрони атакували підприємство Єврохім Білореченським Міндобрива. Рух транспорту в районі Хімзаводу перекрили. Наліт визнала і місцева влада. Щоправда, регіональний оперативний видав, нібито це фрагменти дронів впали поблизу одного з великих підприємств, спричинивши пожежу. Близько 140 працівників заводу було евакуйовано. Водночас телеграм-канал Ексіл Нова Плюс підтвердив, під ударом був Єврохім Білореченський Міндобрива. Але це ще не все. За день до цього, 24 вересня, атака сталася у порту Туапсе. Видання The Insider повідомило, що безпілотний катер зміг прорватися та вдарити по нафтоналивному пірсу. Аналітики з проєкту Кіберборошно після вивчення відео зазначили, було уражено один із нафтоналивних пірсів на території порту. На відео помітно вибух дрона при контакті з пірсом. Також додано зображення з позначеним приблизним маршрутом дрона та напрямком зйомки оператором. На другому зображенні видно цей самий вибух, але з іншої сторони, що підтверджує точну локацію, написали Осінд фахівці. Тривожно було у той же день в Сочі. Російський канал Астра писав про евакуацію туристів з пляжів. Людей змусили покинути їх через загрозу атаки без екіпажних катерів. Друзі, що думаєте щодо почутого ви? Напишіть про це у коментарях. Також підпишіться на канал та поставте лайк цьому випуску. Про санкції сил оборони, давайте поговоримо, тому що дрони служби безпеки України пролетіли 1400 кілометрів, так і уразили вже вдруге один з найбільших НПЗ у, у Росії. Мова у саме у Башкортостані, мова про завод Ацпром, нафтохів, Салава Роман Григорович. Ну чи можна говорити про те, що почуємо тоді як результат найближчим часом, що виведено з ладу взагалі тоді цей завод? Ну, однозначно, служба безопасности за Англия с этим вопросом. Вот если Малюк занимается, вот поверьте, вижу за работой последнее время, допустим, там полтора года примерно службы безопасности, у них спецподразделение есть, которое выполняет боевые задачи вот, по уничтожению. Если за что-то они берутся, они обязательно это зачистят. То есть не первый раз так, второй, не второй так, третий. Они не бросают. То есть если уже взяли за Башкортостан можно на, на нем крест ставить имеется в виду на военных объектах в Башкирии и в Татарстане. За, за Татарстан, скорее всего, ГУР взялось. Видать, у Буданова больше к татарочкам тяга, а у Малюка больше к Башкортостану А вот кто у нас на Биулина? А, татарочка, ну вот, вот по гуровскому направлению. То есть в Башкирии сейчас хорошая, вот, забыл как, толковая группа, которая песенку хорошую спела, то есть такая серьезная, толковая, и, скорее всего, понравилась Малюку, тогда он потянулся на Башкортостан. Поэтому вот новые приоритеты, по крайней мере, у наших генералов появились по этим направлениям. Ну, можно только позавидовать. А реально, конечно, минусовать российские нефтеперерабатывающие заводы надо на всей территории Российской Федерации. Еще раз повторюсь, 17 миллионов километров открытые, получается, конь не валялся. І навіть та унила лошадь, яка Лаврово зав'язцям везде візні повалятися безпілотники атакували також і порт Новоросійськ. Багато деталей якби немає звідти. Лише там губернатор писав про якісь там руйнування, але тим не менше, новоросійськ важлива ціль, як ви завжди кажете, і коли вже там буде більш активніша робота. Ну, пока нет подтверждений чего-то, пока мы пишемся, по крайней мере. Ну, я думаю, скорее всего, удары должны были быть по Новороссийскому порту и по Новороссийскому терминалу. Это транск... транскаспийская труба, так называют. То есть консорциум там, транскаспийский, который прокачивал в основном казахскую нефть, но в которую были врезки российской нефти. То есть они там доводили ее до определенного состояния, сбрасывая иногда свое свой мусор в казахскую, хорошую казахскую. Но казахи сейчас отстроили новую ветку, бросили по дну Каспийского моря, они там через Азербайджан, Турцию будут прокачивать. То есть тут проблем, я думаю, уже не будет ни с казахами, ни с руководителями или, по крайней мере, хозяевами этой нефти а по проблему у россиян будут и вот я думаю сейчас вот идет атака как раз на ну надеюсь по крайней мере что идет атака конкретно по терминалам именно новороссийского э, этого э, терминала то есть по нефтяному маяку по системам перекачки там довольно таки серьезные нефтехранилища мазутохранилища хранилище тех же белых светлых нефтепродуктов то есть есть куда бить. И последние, мы последние полтора месяца с вами говорили, когда было понятно, что начали работать наши средства поражения по Крыму. Это направление Крым-Новороссийск. То есть идет подготовка к серьезной атаке по этим объектам в Крыму и в новороссийских бухтах. От а Туапсе, в Туапсе, кстати, тоже терминал есть, Туапсинский завод нефтеперерабатывающий, он может сам топлива. То есть э, есть этот сектор, который взяли сейчас и начинают прорабатывать. Почему? Потому что Крым и это направление. Это Ахиллесовая пята России. Как и МПЗ, открытая, открытая потому что закрыть невозможно. Крым это вторая Ахиллесовая пята. А так как с моря можно заходить хоть на Крым, хоть дальше на Новороссийск. Ну естественно на Москву. Но на Москву заходить надо только по Плотность ПВО типа такая, вот попробовали пару дней назад беспилотниками зайти, все были сбиты. Понятно, что все оно попадало на Москву, поразрушало там ракетами, противоракетами российские дома, в том числе, но не выполнилась все равно основная задача. Для того, чтобы выполнить задачу по Москве, нужна баллистика. Відомо, що іспанський військовий літак з міністром оборони на борту зазнав спроби блокування GPS поблизу Калінінграда. Подібне було і з літаком Урсули фондрляйн. Роман Григорович, тут порізно різні військові експерти трактують. Хтось говорить про те, що ну ті зона, де летів літак, якби це не дивно. Хтось каже про те, що європейці постійно це робили, перепрошую, росіяни роблять це постійно і навмисно. Хтось каже навіть про можливу спробу замаху. Ваша версія цих подій в принципі. Да, все три самые интересные, они имеют место быть. Ну, во-первых, Калининград — это военная база, и морская, морская военная база, там Балтийский флот, часть его расположена в Калининграде, это эксклав Российской Федерации, пока еще, по крайней мере, Калининградской области, и часть в Питере. Там авиационное подразделение, там ну, да, напичкано довольно-таки большим количеством российских военных объектов, которые на данный момент прикрываются РЭБом серьезным рэпом, там, начиная от глушилок и заканчивая радиоэлектронной борьбой с помощью там спуфинга и так далее этого подобного. То есть они отслеживают мониторят воздушное пространство, поэтому рэп там в принципе должен быть, раз у них там Москва и япас. Это раз. Второе возможность того, что непосредственное, допустим, отслеживание самолетов с атакой системами радиоэлектронной борьбы по тем самолетам, в которых находятся первые лица государств, которые на данный момент противостоят России. Ну, все прекрасно понимают, что страны Балтии, а там практически все, кроме России, НАТОвские страны все, именно балтийские страны. Вообще Балтийское море это, можно сказать, закрытый водоем на данный момент НАТОвский закрытый водоем, почему-то до сих пор там еще находится российские балтийские. То есть воздействие такое тоже могло имеет место быть, могло быть по крайней мере на, именно на этот борт. Ну и провокации не надо забывать, это чистый, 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 там, в чистых, чистом виде провокация воздействие на все воздушные суда, и не только воздушные, это на а, морские в том числе, потому что навигация по морю ведется примерно, примерно так же, как и у самолетов с тех же спутников. То есть триангуляция идет а, как минимум с трех спутников для того, чтобы свое местоположение Определить. То есть, вот эти все процессы, они, и первый, второй, третий вариант возможны и все три вместе возможны. Потому, пока российская, российский Балтийский флот, пока российское присутствие на Балтике будет иметь место быть, пока будут эти проблемы. То есть, с развалом Российской империи, с развалом Российской Федерации все эти проблемы исчезнут. В Европе исчезнут проблемы после развала России на составляющие ее государства.